Егор Крид. Я так часто пишу о любви, что любовь, заикаясь, напишет рассказ обо мне, и мы с ней заключили пари. Я набил твое имя на левой руке, и на самом-то деле летели недели. Тебе все твердили, у него нету денег. Какая к черту любовь, мнение твоего папы сильнее. Ты врешь 1000 раз, кидаешь 1000 фраз, потом 1000 слез. Но где ты сейчас? Сильна на словах, но надеюсь, в твоих крах ты была самой лучшей. Сейчас ты мой страх. Меня правда смешит твоя правда, ведь ты мне так сильно уверена, лишь потому, что так часто врала, что сама во все это поверила. Люблю и ненавижу, ненавижу, что люблю. Температура в моем сердце близится к нулю. Люблю и ненавижу, ненавижу, что люблю. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, ты всерьез. Свою жизнь для тебя превратил в цветы. У тебя 9 жизней, так верни мне мою, их останется 8. Для всех ты домашняя кошка, но снова и снова ты, сука, просишься в гости. Не надо выдумывать дальше.